Я там за Харьков, я в этом городе родился, вырос и живу до сих пор. И семья моя живет, и все мои близкие, и друзья мои все здесь. Харьков – это мой родной город, и я буду делать все, что необходимо для того, чтобы защищать этот город. А у нас Харьков в проигрышной потому что у нас вот тут, сюда где-то 30 километров, 35 вот, до линии боевого вот, зикла. То есть мы уже не были позицию. мы не можем близко подтянуть группы ППО, активных подарков. У нас много проблем в Харькове, очень много. И они, начиная от воздуха, заканчивая земными действиями. И все комплексно сразу решать очень сложно. Но надо просто работать, надо как искать способы масштабировать что-то эффективное, недорогое. Я работаю полным ходом решениями этих всех проблем. Просто у меня, я не могу зацикливаться только на одном, к сожалению. Очень много работы. Это не то, что типа какой-то эгоизм к харьковчанам, ко всему шахетному движению, которое проходит мимо нас и идет дальше, или которое прилетает к нас. Но просто так не работает. Ты можешь придумать э, засед, который будет его догонять. Нужно теперь придумать людей, придумать радар, придумать систему навигации, придумать много-много других моментов. А работа Просто повторюсь, где-то бизнес на крови, к сожалению, прямо это не могли. Где-то э -э, энтузиасты, где-то люди, которые уже у всех все получилось, просто сидят и мониторят, как, как другие работают. Может быть, это и правда, может быть, нужна конкуренция здоровая, здоровая.